Всем привет! Меня зовут Мила. Недавно получила долгожданный заказ на сумку рюкзак с центральным элементом из молнии в стиле Patchwork. На моем канале уже есть подобное изделие, но с металлическими молниями. А Ирина попросила сшить ей с пластиковыми молниями серебряного цвета. Беру самые вкусные сочные и нарядные кусочки джинсов. Это пояса, какие-то подгибочки низа. И чтобы было побольше варенки на них. И разных синих переходов по цвету. Я думаю, для основы можно взять любой блок. Главное между соединениями ткани прокладывать молнии. Я беру колодец и пришиваю кусочки джинса, как в обычном классическом блоке колодец и каждый пришив ткани дублирую молнией Я обязательно оставлю ссылку в описании и она появится в правом верхнем углу экрана чтобы вы могли посмотреть предыдущую работу с металлическими молниями потому что с ними более какие-то есть нюансы широковатости девочки писали что ты поломала всю машину или ты поломаешь иголку Ничего я не сломала, у меня все целое. И сшила я тот блок с металлическими молниями, с одной иглой. В общем, нюансы какие в этих случаях, когда мы добавляем много молний в наш декор какого-то изделия. Нужно перешагивать эти места на машинке. Немножко подкручивайте аккуратно маховое колесо. И когда вы чувствуете, что иголка ударилась в молнию, даже вот не ударилась, можно сказать, а коснулась, вы просто немножечко протягиваете ткань. Не на сантиметр, естественно, а вот просто, чтобы иголочка как бы соскользнула с этой молнии, но при этом не выгибалась. Этих мест у вас будет крайне мало, все остальное вы можете шить на большой скорости, как вы привыкли. Но посмаковать такой красивый блок, это не шить его на скорости, а наоборот медленно его шить. Наслаждаясь каждым джинсовым красивым кусочком и каждой сверкающей молнией. Не знаю, какое вы решите шить изделие, но я добавляла по периметру блока еще полоски джинсовые. И соединение этих полосок я прокладывала тоже молниями. Все детали, кроме центрального лоскутного элемента, у меня проклеены на флизелин. стыки молний, когда они у меня были длинные, там две штучки я пришивала, я закрывала кожаными кусочками. Это придает какой-то декор дополнительный и плюс закрывает вот этот некрасивый шов, ну соединение этих молний, потому что как бы я там не старалась их красиво соединить, все равно этот стык виден и все равно это как шрам. На боковые части сумки рюкзака я сделала очень симпатичные элементы, много кармашков, много нашивок разных, какие-то металлические у меня там полукольца. Ну, потому что заказ поступил синий джинсовый рюкзак с пластиковыми молниями и отделка должна быть вся под серебро. Далее я добавляла немножко кожаных элементов рыженьких, коричневых. Потому что на джинсах, которые я использовала в пошиве этого изделия, были именно эти нашивки рыжие кожаные. Одну я сделала свою фирменную, а одну использовала от одной пары джинсов. Вообще, я считаю, что джинсы именно вот синие, они просто кричат, дайте мне в пару рыжую кожу, ну хотя бы черную. Кстати, на канале есть очень классная папка для документов. Я тоже, пожалуй, оставлю ссылочку для вас. Там два даже видео. Есть полотно, как собрать, как его можно модифицировать, как можно переставлять эти кожаные элементы и тем самым обыграть полотно. И потом второе видео, как я с этих полотен собираю папку для документов. Папка получилась шикарная. Куда бы я ни появлялась с ней, естественно, люди спрашивают, откуда красота. Отодвигая на дальний план излишнюю скромность, конечно, признаю, что моя работа придумала сама, сшила сама. Не забывайте хвастаться своими изделиями, это принесет вам дополнительный статус значимость в своих же глазах и плюс сорвать пару-тройку комплиментов никому еще не помешало. Вернусь к своей работе. Сейчас на экранах вы видели, что карман я пришивала, подкладывая бумагу на подкладку. Делаю я это для того, чтобы именно подкладка не собиралась после пришива кармана. Такое частенько бывает, когда вы на тонкую ткань пришиваете что-то плотное, либо наоборот. Чтобы этого избежать, я использую бумагу. Подкладку я выбрала от джинсового оттенка, это плащевка. Она с одной стороны матовая, с другой она переливается, и я ее пришивала и той и той стороной к изделию, ну, чтобы внутри было тоже поинтересней, что-то блековало, что-то нет. Сделала большой карман для каких-то бумаг, ну, мало ли, какую-то тетрадь положить, папку чтобы она фиксировалась. И бумаги не мялись, если они без файла, без какой-то пластиковой папки дополнительной. То есть такой карман всегда очень хорошо защищает бумагу, если вы везете какие-то документы куда-то. Ну, либо вы просто учитесь, идете в школу, и вам нужно положить пару тетрадей. Конечно, моя излюбленная тема добавлять в качестве уплотнителя изолон. Отвечаю на вопрос скептиков, что изолон поломается, изолон рассыпется в прах и просто выйдет из рюкзака и уйдет жить своей жизнью дальше. Нет, он останется там навсегда, пока вы не выбросите вместе с ним этот рюкзак. И на самом деле рюкзак-то у вас быстрее сотрется, потому что это ХБ ткань, ну верхняя, я не имею в виду подкладку. А джинс, джинс стопроцентный хлопок, он истлеет быстрее, чем химический изолон, потому что изолон это ну, своего рода клеенка. Просто она вся такая вздутая и в пупырышках, что придает ей объема. Стирать можно на щадящем, на самом щадящем режиме в машине. И лучше, конечно же, без отжима. Вы сможете просто достать изделие из машинки и выжать его в полотенце, тем самым сразу его, как бы, отгладив. И вам уже не нужно будет его гладить дополнительно утюгом. Вы придадите руками ему форму после стирки и прекрасно высушите на свежем воздухе. И залон у меня не ломается и никуда не убегает. Он вшит между лицевой частью и подкладкой и я его придавливаю, как бы сминаю, плавлю утюгом по периметру где-то один сантиметр, чтобы швы были потоньше и все прекрасно у меня прошилось. Не бойтесь перегружать такие изделия дополнительными деталями. Единственное, что нужно соблюдать какую-то все-таки стилистику. Стилистику в цвете и в нашитых деталях. Могу дать просто свой такой совет небольшой, вдруг он кому-то пригодится. Возьмите одну пару джинс, либо подберите очень похожие джинсы. Вот по плетению, по, его, по их цвету, вот как они сваренные, белесости, чтобы у них были похожие, и толщина ткани была одинаковая. И вот тогда у вас изделие будет гармонично выглядеть. Вы сможете с этих двух джинс собрать большое классное изделие какое-то и использовать с этих джинс именно карманы, нашивки все, какие-то интересные ништячковые моментики. Все это нашить на свое изделие и оно будет классно смотреться. Не забывайте, пожалуйста, использовать хорошую новую молнию и качественную фурнитуру. Тогда все будет хорошо. И не забывайте, конечно, проклеивать детали на флизелин, фиксировать их, чтобы они не тянулись, чтобы изделие хорошо держало форму. И ваш лучший друг в пошиве, не забывайте, это утюг, либо отпариватель какой-то. Потому что я очень часто вижу, как девочки очень классно шьют мастера, просто великолепно. Не только девочки, а и мальчики, извините. Но видно сразу по изделию, что утюг пылится на полке. И они про него забывают. И появляется интересный персонаж на видео, это медведь. Справедливо будет спросить, к чему он здесь, но он отправляется в качестве подарка заказчику. В конце видео посмотрим с вами, сколько весят все эти изделия. И не нужно удивляться, если кому-то кажется это тяжелым. Это не тяжелое, поверьте. Я объясню, почему я так говорю. Например, возьмем рюкзак и возьмем сумочку, которая носится на предплечье или висит на кисти на нашей, да, вот на запястье. И по весу такие изделия воспринимаются нашим организмом по-разному. Например, если повесить 5-килограммовый рюкзак на плечи, то вы даже не почувствуете его тяжесть. Он равномерно распределится по телу, как бы этот вес, и не будет ощущаться. Если эти 5 килограмм повесить на руку, на наше запястье, на предплечье, туда даже дальше к локтю, это будет восприниматься как очень тяжелая какая-то ноша. Поэтому рюкзак, который весит, к примеру, 700-800 грамм, это джинс, это металлическая фурнитура качественная, это какие-то элементы кожаные на нем нашиты, ну вот все-все-все, да, молнии те же, которые я нашила, восприниматься он не будет тяжело. Человек повесил, например, его на плечи и идет, не пустой рюкзак, в нем что-то лежит обязательно. Если в транспорте, например, переполненном по этикету, находясь в транспорте, рюкзаки нужно снимать, чтобы не мешали они людям мы снимаем рюкзак и опускаем руку вниз, да, в транспорте, мы держим его внизу. На кисть мы его тоже не вешаем, потому что это тоже неудобно пассажирам, которые находятся рядом с нами. То есть мы его держим либо одной рукой, либо двумя руками внизу. И сколько вы там будете ехать? Три дня в таком положении? Нет, ну там две-три остановки. В метро вы едете или в автобусе, не знаю, в троллейбусе. Я от всей души благодарю вас, что вы зашли на канал, посмотрели это видео. Передавайте в комментариях друг другу привет, передавайте свои эмоции от увиденного и услышанного. Я желаю вам крепкого здоровья и мирного неба над головой. Всех люблю, всех целую, всем пока.